Приветствую! Вы слушаете Антона Кузнецова и смотрите YouTube канал Ведаврата. И сегодня у нас сугубо астрологическая тема, то есть тема, соответствующая такой сфере знаний, как Джотиш, ведическая астрология, и такому разделу, как Мухурта, выбор благоприятного времени. Как обычно, тему можно назвать разными формулировками. Я дам две формулировки темы. Влияние и последствия пагубного времени Джотиши для некого действия, начинания. Или можно сказать по-другому, если что-то было сделано в неблагоприятный интервал времени, то есть неблагоприятную мухурту, то для кого будут результаты этого действия негативными. И содержание. Значит, мы разберем, как назвать правильно того, кто совершает действие. То есть можно назвать его субъект, инициатор, действующий, то есть актор. Вот, мы разберем, кто является его оппозицией, то есть противником, визави, да? Что является окружением действия, вот, какие астрологические факторы мы должны учесть в карте события, либо это карта Мухурты, если человек преднамеренно, сознательно выбирает время, либо это карта события, если что-то произошло помимо воли человека. И рассмотрим некоторые исключения из этих обычных правил и подведем итоги. И сформулируем запрос. То есть, как обычно, наши видеовыпуски основаны на письмах наших зрителей, да, как назовем, тех, кто нас поддерживает, слушатели. Вот. И было такое письмо. Если начать действие в неблагоприятную мухурту, то есть в пагубный момент времени с точки зрения Джотиш, то и в классических, и в современных книгах написано, что результаты этого действия будут негативными, неблагоприятными, пагубными. Вопрос, а для кого это будет неблагоприятно? Для того, кто это действие совершил, инициировал, для того, на кого он это действие направил, то есть объекты или окружение, да, или для всех. И чтобы это было более понятно, приведем два примера этого вопроса, реального из жизни. То есть, например, есть некий бизнесмен, владелец бизнеса, руководитель компании, у него есть конкуренты, есть рынок, где он соперничает, и он хочет провести агрессивную маркетинговую кампанию. То есть победить конкурентов, стать лидером на рынке, да, стать монополистом. Он начинает это в некоторый момент времени. И если он выбрал неправильное время, кто пострадает? Сам руководитель, да, владелец, инициатор, либо пострадают его противники, либо пострадают все. И более важный, но более редкий пример, если правитель, да, глава государства, король, президент, суверен, государь начинает военную кампанию, войну, военный поход, и время для этого похода неблагоприятно. Кто пострадает? Инициатор, то есть правитель, то, против кого он этот поход совершает, или пострадают все. И мы рассмотрим это дважды, как у нас будет две части этого выпуска. Первая часть мы рассмотрим, что написано в классических книгах на эту тему. В основном это будет книга Брихат Самхита, вот, на которую мы чаще всего ориентируемся как универсальный источник знаний по ведической астрологии, особенно в разделе Самхита Джотиш. То есть то, что нужно правителям, королям, руководителям, или то, что влияет на группы людей, на государства, страны, нации, сословия и другие сообщества. Значит, краткий ответ в контексте такого первоисточника Самхита Джотиша, как книга Брихат Самхита автора Вараха Михиры, ответственность за выбор времени лежит на инициаторе, то есть субъекте, том, кто действует. И поэтому, если он это сделал в неправильное, неблагоприятное время, то негативные последствия повредят прежде всего ему.
Например, это может быть его поражение, его неудача, его ослабление или даже гибель, смерть. И там же в Брихат Самхите написано, что поскольку он связан со своим окружением, это его помощники, как его назовем, министры, чиновники, да, его силовые структуры, армия и его подданный народ, они тоже пострадают от его выбора времени. И приведем фрагменты или цитаты, шлоки из книги Брихат Самхита. Например, шлока 24, двоеточие 28. То есть это означает, что глава 24 и шлока, строфа 28 в этой главе. Если правитель нарушает правила, ну скажем, астрологические, или иногда это может быть правила дхармы, да, правила законов, вот, и начинает действовать неверно, тогда он будет поражен, например, побежден. Шлока 33, двоеточие 17. Негативность для субъекта, то есть действующего лица. Если был такой негативный знак, как метеор, пересекающий Солнце или Луну, а тем более во время восхода или заката Солнца, это указывает неблагоприятное время. Если в это время король начал поход, военный поход, войну, тогда это указывает его гибель. Шлока 47, двоеточие 25. Знамения, знаки, предзнаменования во время марша. То есть это выступление короля, правителя в поход, в марш, в движение. Да? Если армия выступает в поход, на марш, когда есть неблагоприятный знак, то это указывает ее поражение. Шлока 33, двоеточие 30. Важно не только время, в которое начинает правитель свою кампанию, да, военную кампанию, военный поход. Важно еще направление, в котором это делает. И знамения бывают просто сами по себе. Например, затмение, оно не имеет направления. А бывает знак в небе, то есть галла или ореол. Бывает не аномальная радуга, да, бывает горение неба. Есть там горизонтальные столбы из облаков или других объектов в атмосфере. Эти неблагоприятные знаки находятся в определенном направлении неба. Там 4 основных, мы их знаем, север, юг, запад, восток. И еще 4 промежуточных, есть 8 направлений неба. Поэтому, если правитель выступает в поход, на марш или в военную кампанию в том направлении, в котором было перед этим неблагоприятное знамение, тогда его ждет неудача. Бывают благоприятные знамения, да, там правильная радуга, да, или облака благоприятной формы, ну или другие приятные, естественные природные явления в небе. И он выступит, пойдет в поход, да, на войну, военную кампанию в направлении, которое соответствует благоприятному знамению, он победит. 6 шлок, да, 43, двоеточие 61 по 43, двоеточие 66. Для того, чтобы получить успех, правитель может сделать некоторые ритуалы, церемонии, можно сказать, обряды. Вот там подъем своего стяга, знамени, тхваджа на санскрите. Вот. Это для того, чтобы, допустим, показать пространству, да, высшим силам, а также своему народу, своей армии, что он принял решение и идет в поход. И если во время этого ритуала происходит некоторая негативность, например, там стяг или прапор падает, да, если это флагшток хоругвы или знамени ломается, или ломается транспортное средство, там, да, вот, конь спотыкается, вот, или ржет неправильно, тогда это предвещает негативный знак, и, скорее всего, поход будет неудачным, например, армия будет поражена. Итак, подведем итоги. Значит, правитель
принимает решение, он несет за него ответственность. Если время выбрано неблагоприятно, то есть это неблагоприятная мухурта, то он как субъект, действующий, актор, да, вот это слово буду повторять много раз. Актор от слова акт на латыни и в английском это действие. И актор тот, кто действует, не актер, да, потому что и там роботы, переводчики, люди и даже искусственный интеллект часто заменяют слово актор на актер. Нет, не тот, кто играет, а тот, кто действует. Акт. Ну, карми, да, карма действия, карме тот, кто действует. Или карка. Вот. Но если он ошибся, да, тогда пострадает не только он, а его близкое окружение. То есть армия, народ, чиновники, военачальники и так далее. Вот. При этом явно не указано, но из этого принципа подразумевается, что вероятно его противник имеет большую вероятность, ну, победы или выигрыша, поскольку ошибка инициатора идет на пользу, ну, конкурента или противника. Почему пострадает окружение правителя, чиновники, армия, подданный народ, то есть люди? Вот, потому что они между собой взаимосвязаны. Помните, как вот было такое распространенное выражение: каждый народ заслуживает того правителя, который есть. Это немного преувеличено, это не всегда так, там есть разные аспекты, но иногда символически в определенных ситуациях это верно. И Шлока 46, 76 говорит о том, что правитель и его народ взаимосвязаны. То есть глава государства страны и его подданные, у них есть взаимозависимость, но разного рода. Вот, и поэтому, если правитель совершил большую ошибку, совершил неправильные действия, допустим, не учел пагубные предзнаменования, знаки, знамения, тогда пострадает и он, и его страна может быть уничтожена или как минимум, ну, придет в упадок. Да? Вот. И в 19 главе, я не буду говорить шлоки, там это есть во многих местах, вот, там описаны качества времени, качество года, месяца и дня под управлением каждой из 7 грах. Вот. Если правитель начал действие важное в неблагоприятный год, месяц и день, допустим, они управляются мангалы или шани, тогда даже при отсутствии, при благоприятности других факторов и при отсутствии пагубных знамений все равно пострадает и правитель, и его, ну, страна, территория, его земля. Итак, первая часть, классические книги, в основном наибольшее количество знаний об этом есть в Брихат-самхите, говорят следующее. Поскольку субъект, то есть инициатор, действующий, принимает решение, инициирует некоторое, принимает решение, инициирует действие, да, допустим, нападение, атаку, войну или другую кампанию, вот, тогда, если он ошибся в принятии решения, то пострадает прежде всего он, и, допустим, это его поражение, уход, уменьшение власти или даже иногда лишение власти. Противоположность ему визави – это то, на кого он направил свое действие. И тут это не совсем объект, это как бы вот, ну, противник, да, не партнер, конкурент, визави, да, другой, да, вот другой, есть такое понятие, я и другие, да, вот другие, они получают от этого выгоду, потому что они не принимали решения, и им идет на пользу, что тот, кто инициировал, сделал неправильное решение. И они либо побеждают, либо хотя бы удерживают свои позиции. Вот. Кроме того, ресурсы субъекта, если это руководитель компании, владелец бизнеса, да, директор, то его подчиненные, его материальные ресурсы, как это называется, финансовые ресурсы, основные фонды, оборудование, они могут пострадать из-за его неправильного решения. Если это правитель, то его подчиненные, то есть чиновники, войска, силовые структуры и народ тоже вместе с ним получат последствия этого действия. Ну, поскольку вот если
отец ошибся, да, то и дети тоже в какой-то мере могут пострадать. Далее, вторая часть. Современные книги, я их не буду перечислять, это и книги известных авторов современных, и книги нашей школы. Если все это объединить, они придерживаются такого же самого мнения, что мухурта прежде всего дает последствия на того, кто принял решение, то есть на того, кто действует. Вот, есть цель, некто принимает решение, и, исходя из этого решения, действует. Вот, его назвать можно субъект, но не в философском смысле, а в контексте инициатора. Например, в книгах Санджая Радха и Нарасимхи Рау написано, что есть мнение Брихаспати о роли субъекта в мухурте. Вот. И там описана некоторая история, может быть, это притча, я не буду ее пересказывать. Важен из нее вывод. Мухурта должна обеспечить кавачу. Кавача — это такое санскритское слово, которое означает защиту, оберег, как вот shield на английском. Защиту, да, как вот эгиду, да, это щит Зевса для того, кто эту мухурту выбрал. Он деятель, инициатор. Вот. Если он выбрал правильную мухурту, тогда время, то есть кала на санскрите, дает ему защиту и его оберегает от негативных последствий. Если он выбрал неправильное время, тогда время действует соответственно. Он нарушил условия благоприятности времени. И поэтому страдает сам субъект, то есть тот, кто совершает действие. Он может потерять статус или ресурсы, или в какой-то другой мере это проявится. В контексте мухурты можно применять не только общеизвестные критерии или факторы. Важна карта мухурты. И самое главное в карте мухурты, как и во многих других картах, в Джанма Кундали, карте рождения, в Прашна Кундали или в Рити Кундали, карте события, важна первая абхава, поскольку она представляет либо само событие, либо самого субъекта, то есть деятеля, инициатора, актора. Вот. И нужно учесть, насколько сильна и благоприятна первая абхава. Если первая абхава сильна и благоприятна, то есть высокая вероятность, что начинание будет успешным, событие будет положительным, позитивным и так далее. Если это касается геополитики или политики, то есть такое понятие, как раджья виграха или раджья Юдха. Это, так скажем, политические, геополитические противостояния. Иногда это войны, военные конфликты, иногда это торговые войны или другие конфронтации. Вот. И тогда нужно рассмотреть не только первую карту, а еще 11-ю дробную карту Рудрамша, так называемую D11. И нужно учесть гачары, поскольку нам известен действующий, тогда мы знаем его Джанма Раши, да, то есть Чандра Раши. И нужно смотреть индивидуальные гачары, индивидуальные транзиты для того, кто инициирует действие. И общий принцип, если инициатор, то есть субъект действующий, выбрал неправильное время, то оно его ослабляет, но усиливает его соперника, визави, конкурента, противника, да, то есть другого. Вот. И еще можно более подробно рассмотреть для карты мухурты или события, да, не только первую абхаву, а 6-ю и 7-ю. И в Самхита Джотише, и в Джатака Джотише, то есть и в глобальном, и в индивидуальных личных картах рождениях, сам субъект — это первая абхава,
Шестая абхава – это те, кто ему враждебны и с кем ему нужно бороться. В нашей теме это враги, да, противники. А седьмая абхава – это другие. Иногда это в хорошем смысле, да, это как бы партнеры, иногда это в негативном смысле. То есть другие, как вот те, кто напротив, те, кто противоположные, те, кто в оппозиции. То есть визави, как вот, ну, те, кто мне противоречат и мне противодействуют. Вот. И для карты Мухурт и для карты события важно, если первая абхава сильна, а шестая и седьмая слабы, то инициатор, субъект, он имеет тенденцию и вероятность победить. Если наоборот, первая абхава слабая, а шестая либо седьмая абхава сильные, тогда это указание, что вероятно победят враги или визави, то есть другие компании, оппоненты еще можно сказать. Вот. И в книгах Санджая Радха и Нарасимхи Рау написано, что есть исключения, когда пострадают обе стороны, то есть и инициатор, и его визави, оппоненты, конкуренты и так далее. Вот. Это в основном 4 условия, одно из 4. То есть поражены и первая абхава, и седьмая в карте Мухурт. Второй вариант. Если есть в карте особые специфические разрушительные негативные йоги. Вот. Если Мухурта выбрана либо в момент затмения, либо под влиянием затмения. Вот. Либо если Сурья как представитель правителя, то есть ответственного лица, как мы еще назовем, ну, того, кто за что отвечает, да. Вот. Если он очень слабый, особенно из-за того, что он проходит свои разрушительные градусы. Итак, подведем итоги второй части. И для руководителя компании, бизнеса, организации, и для руководителя страны, там, правителя или другого руководителя, принцип единый. Инициатор имеет цель, принимает решение, выбирает время. Если с точки зрения джотиша время положительное, то инициатор получает преимущество и тенденцию к победе. Если время негативное, то есть неблагоприятная Мухурта, то последствия будут негативными, преимущественно для инициатора, то есть субъекта, актора, действующего лица. Вот. И причина в том, что тут как бы, ну, не хочется сказать притягивание одеяла. То есть, если это конкуренция, противоборство, война или соперничество, то когда один усиливается, другой этим пользуется. И наоборот. Как вот в поединке там, боксерам или в боевых искусствах. Ослабление одного дает преимущество другому и наоборот. Вот. И с точки зрения ведической философии, пространство и время, то есть Деша и Кала, могут поддерживать действия, то есть они соответствуют принципам, законам, там, дхарме, да, высшим силам, вот, могут не поддерживать. И если субъект нарушает условия времени и пространства, да, нарушает принципы, нарушает законы, действует что-то адхармичное, то есть не то что несправедливое, противозаконное, тогда он ослабляется, и это приводит к усилению противоположной оппозиционной стороны. На этом на сегодня все. Благодарю вас за понимание. Вы слушали Антона Кузнецова и смотрели YouTube канал Ведаврата ТВ.